Всем доброго времени суток. Мы там сейчас едем на Ипетре. Заехали на Серебряную беседку. Вот какой вид у нас здесь от нее. Там внизу Ялта. Так, красотища какая. Тут прохладненько, хорошо, ветерок. Слева горы. Ну, с Ипетри тоже еще видосик. С Ипетри тоже видосик сброшу. Всем крепкого здоровья. Едем на Ипетри тест сделать. Резонансный тест заказали. Там 10 человек ждут. Едем туда до отдыхающих. Всем хорошего дня.